Так, 8 часов вечера. Ну, что-то от этих пескарей толку никакого нету. Поэтому, наверное, мы сейчас будем жарить картошечку с тушеночкой. Наверное, так будет правильно. Потому что таких селявок жарить смысла нету. Я вот сидел, ну, мелочь. Не, будем жарить картошечку с тушеночкой. Наверное, это будет правильно. Правда? Ой, время 8 вечера, я уже спать хочу, я уже устал, как собака, блин, я хочу пожрать и спать лечь. Все, блин, никакой рыбы. Рыба будет завтра, все. Рыба будет завтра. Все, пока. Все. Все.